Женины именины, испекли мы каравай. Каравай от друзей, родных и близких, с начинкой из сладких желаний, с кремом из добрых пожеланий. Каравай, каравай, поздравления принимай. С днем рождения, моя доченька, будь самой счастливой на земле. Будь здоровой, любимой. Мы очень гордимся тобой и любим тебя. Поздравляем тебя с днем рождения. Желаем тебе всего хорошего, успеха в работе, лада в семье, здоровья, будь счастлива, мы тебя любим. Женя, поздравляем тебя с днем рождения. Желаем всего хорошего в работе, успехов и любви. Женечка моя родная, на правах брата хочу поздравить тебя с днем рождения, с такой маленькой датой. Вот. Хочу, чтобы ты была счастливая, здоровая, чтобы дети радовали. Короче, люблю сильно, обнимаю крепко, твой брат. Дорогая мамочка, поздравляю тебя с днем рождения. Пусть у тебя на душе будет больше приятных моментов, интересных встреч и счастливых событий. Спасибо тебе за все. Долгой и счастливой жизни. С днем рождения. Мамочка, всего тебе хорошего. Любимая моя Женя, сегодня твой день рождения, день моего любимого человека. Хочу тебе пожелать, чтобы в твоем доме всегда присутствовало понимание и поддержка друг к другу. Желаю тебе спокойствия, тепла и уюта. Также желаю тебе огромного терпения, море-море улыбок и настроения. Знай, что ты для меня очень дорогой человек, и я всегда-всегда буду рядом с тобой. Моя крестная мама, я поздравляю тебя с днем рождения. Спасибо тебе большое за мое детство. Я хочу тебе пожелать, в свою очередь, чтобы то, чем ты занималась, всегда приносило тебе удовольствие. А мы, твоя семья, твои дети, мы всегда, в свою очередь, тебя поддержим, потому что мы тебя очень любим. С днем рождения, сестра! Мира, счастья и добра! Пусть звучит твой звонкий смех! Ты, сестренка, лучше всех! Беззаботной будь и милой, нежной, любящей, красивой! Восхищаюсь я тобой! Как мне повезло с сестрой! Жень, поздравляю тебя с днем рождения! Желаю тебе счастья, здоровья, успехов во всем тебе и твоим близким! Эти цветочки для тебя! Женя, я рада присоединиться к поздравлениям от родных и близких с этой замечательной даты. Желаю тебе здоровья, карьерного роста и семейного благополучия. Поздравляю! Женя, поздравляем тебя с юбилеем. Желаем всего самого хорошего, здоровья и все-все, что прилагается. Женя, с днем рождения! Легких мыслей и счастья в глазах. Каждый день пусть особенным будет, чтобы рядом всегда были те, кто заботится, ценит и любит. С днем рождения поздравляю я тебя, невестка. Пусть от счастья и любви в доме будет тесно, чтоб счастливый детский смех звенел с утра до вечера, чтобы ссорам в вашем доме делать было нечего. Чтобы с сыном вы моим жили душа в душу, с каждым годом жизнь твоя становилась лучше. Женечка, я тебя обнимаю, целую, будь счастлива. Женя, с днем рождения! Желаю уюта в доме, радости в душе, любви на сердце и нереального везения в жизни. Дорогая Женечка, поздравляем тебя с твоим знаменательным таким днем рождения. Самое главное – здоровье тебе, здоровье всей твоей семье. Любим, ценим, уважаем. Деда. А что, деда? Деда присоединяется, тут все сказано уже. Самое главное – здоровье, Женя. Остальное – все фигня, остальное – все, как говорится, прилепится. Поздравляю.
Дорогая Женечка, сладкая ты наша женщина, поздравляем тебя с днем рождения. Желаем тебе быть счастливой и любимой. Ты этого достойна. Ты самая сладкая родственница из всех родственников. Счастье тебе, Жень. Ты этого заслужила и заработала. На 100%. С днем рождения. Борисов, слой. Днем рождения, тетя Женя. Желаем счастья, здоровья и послушных детей. Поздравляем тебя с этим замечательным днем, с этой замечательной датой. Желаем тебе настоящего крепкого сибирского здоровья. Как сказала наша дочь, послушных детей. Полную семейную чашу, успехов в работе и благополучия. Да. С днем рождения! Да. И, конечно, вишенка на торте. День тетя Женя.